На канале Абхазского телевидения информационный выпуск Камшукшара. Здравствуйте. Президенты Абхазии и России Аслан Бжаня и Владимир Путин проведут переговоры в четверг, 12 ноября. Аслан Бжаня посетит Российскую Федерацию по приглашению Владимира Путина. Как сообщает пресс-служба президента, в ходе переговоров, которые состоятся в Сочи, планируется обсудить состояние и перспективы двустороннего торгово-экономического и культурно-гуманитарного сотрудничества, ход реализации договора между Российской Федерацией и Республикой Абхазия, о союзничестве и стратегическом партнерстве от 24 ноября 2014 года, а также вопросы внешнеполитической координации и взаимодействия в обеспечении региональной безопасности. За прошедшие сутки тестирование на коронавирусную инфекцию проведено у 373 человек. Диагноз COVID-19 подтвержден у 67 из них. На данный момент в Гудаутской ЦРБ находится на лечении 111 человек. У 94 из них диагноз COVID-19 подтвержден. В тяжелом состоянии 21 человек. 10 ноября в Гудаутской ЦРБ скончались две пациентки 1934 и 1939 годов рождения. В Сухумской инфекционной больнице 30 пациентов с подтвержденным диагнозом COVID-19. Состояние здоровья одного пациента тяжелое. В мобильном многопрофильном госпитале, развернутом на территории пансионата Айтар в Сухуме, находится 39 пациентов с подтвержденным диагнозом новой коронавирусной инфекции. В тяжелом состоянии 4 человека. Общее число выявленных заболевших коронавирусом в Абхазии на сегодняшний день составляет 4898 человек. 58 летальных случаев. Выздоровели 3227. Оперативный штаб по защите населения от коронавирусной инфекции призывает граждан Абхазии соблюдать все необходимые меры предосторожности, чтобы избежать заражения. В нашей стране и как во всем мире каждый день выявляют новые случаи заболевания COVID-19. Несмотря на усилия врачей, течение болезни не стало легким. Процент тяжелобольных остается высоким. На сегодняшний день их около 30. Почему количество тяжелых больных коронавирусом растет? Каковы объективные и субъективные причины этого? В этом разбирались наши корреспонденты. Репортаж Шазины Ханагуа. Сегодня врачи научились бороться с коронавирусной инфекцией гораздо более эффективно, чем на раннем этапе пандемии, благодаря чему люди побеждают эту болезнь и выздоравливают. Но тем не менее, есть и те, кто переносят эту болезнь крайне тяжело. Медики обычно связывают это с возрастом и хроническими заболеваниями пациента. Пациенты с тяжелой степенью течения COVID-19 – это, как правило, пациенты определенного возраста, то есть это пожилой возраст и старший возраст, люди, кому за 60, за 65. Это пациенты, у которых есть сопутствующие хронические заболевания. Сахарный диабет, проблемы с сердцем, с почками, с легкими какие-то хронические заболевания. Да? То есть это те пациенты, у которых есть уже тянется годами их патологии хронические, которые утяжеляют их общее соматическое состояние. Еще одна не менее важная причина большого количества тяжелых больных – самолечение. Это противопоказано при любых заболеваниях, тем более при коронавирусе. Последствия – тяжелые осложнения и реальная опасность для жизни. Пациенты уверены, что делают все правильно, оттягивают поход к врачу и усугубляют свое положение. Лечение на дому – вещь достаточно опасная, потому что инфекция прогрессирует быстро, что может привести к ухудшению состояния больного. При любых симптомах человек должен обратиться к участковому терапевту, который будет его вести и наблюдать. Не всем нужны антибиотики, поэтому то есть вот это очень важно, именно мы постоянно об этом говорим, чтобы люди самостоятельно не лечились, потому что мы не всегда знаем, может человек утяжелиться или нет. Когда он утяжеляется, он уже там 10 дней пил одни, вторые, третьи антибиотики, и у нас просто не остается никакого резерва. Вот, и приходится назначать довольно сильные препараты. И если у нас были ситуации, когда после того, как человек вылечился от COVID-19, у него там
какой-то воспалительный процесс в почках через месяц, через полтора, а он уже все возможные антибиотики пропил, нам просто нечем лечить данного пациента. У нас просто мы столкнемся с такой резистентностью, что у нас люди будут умирать от простых инфекций. Бывают и такие случаи, когда состояние пациента ухудшается даже под наблюдением врачей. Это во многом зависит и от самого организма, говорят медики. Мы не всегда можем, скажем так, предугадать, как вирус будет себя вести. Мы не всегда знаем способность иммунной системы каждого человека, но мы ее не знаем, в принципе, да, как иммунная система каждого человека будет реагировать на этот вирус. Вот. Такое бывает, да, что пациент утяжеляется, но еще раз говорю, это чаще всего люди пожилого возраста и люди, у которых есть сопутствующие патологии. Молодые люди, которые утяжеляются, это единицы, и это связано с тем, что их иммунная система не может, по каким-то своим индивидуальным особенностям, не может нормально среагировать на вирус и побороть этот вирус, потому что в большинстве процентов, да, случаев, там где-то 70%, все-таки это наша иммунная система работает, и она делает свое дело. О вирусе уже известно много, но далеко не все. Специалисты убеждены, нужно время для исследования, чтобы в конце каждого вопросительного предложения поставить точку. Шазина Ханагуа, Михаил Баратухин, Абхазское телевидение. В рамках программы по оказанию помощи Абхазии в борьбе с коронавирусной инфекцией, а также общей деятельности ЮНИСЕФ в сфере здравоохранения, в частности в области охраны материнства и детства, Сухумский офис датского фонда ООН в течение октября текущего года осуществил поставку и распределение третьей партии гуманитарного груза. Данная поставка включила в себя медицинское оборудование, а также средства индивидуальной защиты и гигиенические наборы. Подробности в репортаже Сарии Кварацхели. Основное направление помощи в третьей поставке было сконцентрировано на оказании поддержки лабораторному звену системы здравоохранения. Так, для лабораторий, работающих по направлению COVID-19, было передано 300 картриджей для проведения ускоренной диагностики COVID-19, 500 тестов на обнаружение антител, а также специальные медицинские зонды и пробирки с транспортной средой в общем количестве 4800 наборов для забора и транспортировки мозгов у людей с подозрением на COVID-19. Это индивидуальное тестирование для каждого человека, для каждого пациента. Значит, с помощью данного теста закладывается в аппаратуру, не нужна пробоподготовка. Это индивидуально, именно для каждого пациента. Но зато это исследование занимает всего 1:40. Главный санитарный врач республики Людмила Скорик поблагодарила детский фонд ЮНИСЕФ за медицинскую поставку. Очень необходимые и нужные экспресс-тесты в количестве 300 штук. Да, действительно, это капля в море. Нам сейчас в настоящий период времени необходимо в разы больше, особенно для тех нуждающихся, которые уже госпитализированы и нуждаются в экспресс-тестировании. И, как я уже говорила, эти тесты позволят не целый день или не откладывать на следующий день тестирования. Одновременно с мероприятиями по оказанию помощи в рамках COVID-19 Сухумский офис детского фонда ООН ЮНИСЕФ поставил медицинскую мебель и мелкое медицинское оборудование для оснащения лечебно-профилактических учреждений. Оказали нам гуманитарную помощь. Здесь привезли нам детские кровати железные, которые нам давно были нужны, и вместе с матрасами. Еще они помимо этого подарили нам кислородный концентратор вместе с расходным материалом, за что мы им говорим огромное спасибо. Помощи хватило медицинские учреждения центрального звена, включая детские учреждения Сухума, а также районные центральные больницы и фельдшерско-акушерские пункты Абхазии. Детский фонд ЮНИСЕФ также передал гуманитарную помощь в Ткварчальскую больницу, в частности, в отдел педиатрии и родильное отделение. Мы получили банкетки со спинками, очень удобные они, кушетки, ширмы, тонометры. Все это в больших количествах. Мы получили бактерицидные лампы, что немаловажно на сегодняшний день. То есть у нас будет возможность кварцевать наши кабинеты. И несмотря на то, что мы находимся в режиме ремонта и уплотнены, весь инвентарь, который вот ребята сегодня собирают, мы будем обставлять наши кабинеты и оборудовать.
Будем подключать, будем пользоваться. Отдел педиатрии Тхорчальской больницы ежегодно получает гуманитарную помощь от детского фонда ООН ЮНИСЕФ. В частности, ранее был получен новый инвентарь – столы, стулья, кушетки, шкафы, а также прививочные материалы и термосумки. Мы выражаем огромную благодарность детскому фонду. Мы в любое время можем обратиться, сделать какие-то заявки, получить что-то новое, что-то списать, что-то новое получить, помогать району, что-то с города мы выделяем. Поэтому огромное спасибо. И Минздрав нам помогает, но без помощи детского фонда ЮНИСЕФ нам было бы гораздо сложнее. Общая сумма закупа ЮНИСЕФ в целях поддержки учреждений системы здравоохранения и социальной защиты в рамках третьей партии гуманитарной помощи составила 9 миллионов 700 тысяч рублей. Как вы знаете, ЮНИСЕФ работает по всему миру и в Абхазии для того, чтобы оказать поддержку в ответ на коронавирусную пандемию. В рамках нашего ответа на коронавирусную пандемию в Абхазии мы работаем в 3 направлениях. Это здравоохранение, образование и социальный сектор. Сегодня наша поддержка заключается в оказании помощи медицинскому сектору. В рамках поддержки от шведского агентства международного развития ЮНИСЕФ приобрел защитные средства для больниц. Хочется всем пожелать здоровья и в первую очередь, конечно, детям, потому что основная задача ЮНИСЕФ в Абхазии – это оказание поддержки детям и их семьям. Данная помощь была оказана при финансовой поддержке Агентства США по международному развитию, Шведского агентства и Министерства иностранных дел по делам Содружества и развития Великобритании. Сария Гварацхеля, Эльдар Дамиров, Михаил Братухин, Томас Чиковани, Абхазское телевидение. Амбулаторный центр для приема ковид-больных открылся в Сухуми в районе Красного моста по улице Акиртава. Жители столицы могут прийти в стационар со своими препаратами. Все необходимые процедуры им проведут бесплатно, сообщает пресс-служба столичной администрации. Центр является филиалом 3-й Сухумской городской поликлиники. Амбулаторный центр работает с 9 до 20 часов без выходных. 11 ноября исполнилось 75 лет президенту Республики Никарагуа Даниэлю Ортеге. С юбилеем лидера Никарагуанской республики поздравил президент Абхазии Аслан Бжания. Вас знают как опытного политика и самоотверженного государственного деятеля, чьи усилия по отстаиванию национальных интересов и укреплению позиции Никарагуа на международной арене высоко ценятся как на родине, так и за ее пределами, отметил в частности президент Абхазии. Аслан Бжания высказал убеждение, что совместными усилиями президенты 2 стран обеспечат дальнейшее наращивание всего комплекса абхазо-никарагуанских связей на благо братских народов. Даниэль Ортега родился в 1945 году в маленьком никарагуанском городке Ла-Либердад в семье учителя. По окончании средней школы Даниэль Ортега обучался на факультете права престижного Центральноамериканского университета в Манагуа. Революционной деятельностью начал заниматься в 15-летнем возрасте. Тогда же впервые был арестован секретной полицией диктаторского режима Луиса Самосы, из-за чего не закончил образование. В ряды Сандинистского фронта национального освобождения вступил в 1962 году. После победы Сандинистской революции возглавил правительственную хунту национальной реконструкции, которая с 1980 года начала строительство социализма в Никарагуа. В ноябре 1984 года Ортега был впервые избран президентом Никарагуа. Второй раз Даниэль Ортега выиграл президентские выборы 5 ноября 2006 года. В октябре 2009 года Верховный суд Никарагуа отменил положение Конституции страны, запрещающее баллотироваться на 2-й президентский срок подряд, а также выставлять кандидатуру на 3-й срок. С тех пор Даниэль Ортега переизбирался на должность президента 3 раза. 2 сентября 2008 года Даниэль Ортега заявил, что Никарагуа признает независимость Абхазии и Южной Осетии. 4 сентября об этом официально заявил МИД Никарагуа. Даниэль Ортега стал единственным на тот момент
кроме президента России Дмитрия Медведева, главой государства, признавшим независимость нашей страны. В июле 2010 года состоялся официальный визит президента Абхазии Сергея Багапши в Никарагуа, в рамках которого были подписаны договоры о дружбе, сотрудничестве и взаимной помощи, соглашения о торгово-экономическом сотрудничестве, а также о безвизовом режиме. В Дамаске открылась международная конференция по содействию возвращению сирийских беженцев и внутренне перемещенных лиц, вынужденно покинувших территорию Сирии в результате конфликта. В работе конференции принимает участие министр иностранных дел Абхазии Даур Кове наряду с дипломатами из 2 десятков стран, представителями международных организаций. На повестке конференции выработка необходимых механизмов для возвращения на родину вынужденно переселенных сирийцев, поиск путей решения возникающих проблем. На данный момент около 6,5 миллионов сирийцев вынужденно находятся за пределами страны. 11 ноября отмечается Международный день энергосбережения. По всему миру проводятся различные акции, направленные на привлечение внимания людей к необходимости экономии электричества. Этот вопрос имеет особую актуальность для нашей страны, так как в Абхазии очень высокая потребляемость электроэнергии на фоне сложной ситуации в энергетической сфере. Алика Трапш продолжит тему. В век высоких технологий, компьютеризации, разнообразных гаджетов во всем мире значительно повысились расходы электричества. В этот список можно внести и деятельность криптоферм, которые, как известно, потребляют огромное количество энергии. День энергосбережения – это повод задуматься о способах экономии потребляемого электричества. Энергетики всех стран не устают повторять, что электричество нужно использовать рационально. Однако понимание этой проблемы приходит к людям лишь в критических ситуациях, а большинство населения Абхазии считает, что подобные предупреждения их и вовсе не касаются. Как следствие, происходит перегрузка и без того обветшалых линий электропередачи, что приводит к частым авариям. В связи с повышением нагрузок, естественным процессом, зимний период, у нас всегда возникает проблема с экономией электроэнергии, так как возникают проблемы с пропускной способностью сетей, с генерацией в целом. В связи с этим, я хотел бы обратиться, наверное, уже к народу Абхазии с просьбой максимально подойти к этому вопросу ответственно и помочь нам немного с нашей работой тоже, чтобы не было проблем и ни у нас, и ни у вас. Более бережно подойти к вопросу экономии электроэнергии. Самый простой способ решения проблемы энергосбережения – соблюдение несложных элементарных правил, которые позволят значительно сэкономить энергию во время использования бытовой техники. Для этого достаточно не оставлять даже неработающие предметы включенными в сеть, заменить простые лампочки на энергосберегающие, более рационально использовать электроприборы. Например, холодильник будет потреблять меньше энергии, если его поставить дальше от батареи системы отопления, нагревательных приборов, стен. Все эти рекомендации люди слышат от специалистов из года в год. Однако картина не меняется. Так почему же в Абхазии люди безответственно относятся к потреблению электроэнергии? Тариф сегодня, наверное, самый низкий в мире у нас сегодня в Абхазии. 40 копеек за киловатт-час. Вот. Плюс к этому очень низкая платежная дисциплина. Вот. Ну и понимаете, психологически у человека, за что он не платит, он считает, что это дармовой, и он не экономит, не бережет. Вот. И это, естественно, все вот сегодня к этому нас и приводит. Поднять тариф не позволяет низкий уровень зарплаты, низкий уровень дохода и вообще состояние нашего населения на сегодняшний день. И получается, из-за одного вытекает второе, в третье, в итоге мы имеем то, что имеем. По моему опыту, что я вижу у нас, я думаю, тяжело будет привить эту культуру, пока мы не сможем организовать процесс сбыта электроэнергии с приборами учета, с полным контролем, чтобы человек понимал, что это будет ему стоить денег. Пока этого не будет процесса, я думаю, очень тяжело будет людям это все-таки осознать. Осознать-то осознают, но делать мало кто будет делать, отключать.
Чтобы решить эту проблему и заставить наших граждан более рационально использовать энергоресурсы, по мнению специалистов, необходимо усилить платежную дисциплину, внедрить приборы учета с контролем нагрузок и с возможностью дистанционного отключения в случае задолженности потребителя. Это тоже, в свою очередь, очень дорогостоящее мероприятие. Эти приборы учета стоят, один прибор учета там, от 6 до 10 тысяч рублей, плюс его монтаж, там, это в итоге садится около 15 тысяч рублей, один прибор учета на одного абонента получается. Вот, источник финансирования, естественно, мы своими силами его сделать не в состоянии. Источник финансирования пока не определен. Вот у нас в городе было установлено 10 тысяч приборов учета, вот таких характеристик, о которых я вам говорил. И по этим абонентам у нас где-то процентов 85 оплата идет. У нас сегодня в городе 23-24 тысячи абонентов. Это арифметически перемножить, вы поймете стоимость этого проекта, какая будет, если его внедрять в городе. Мы сейчас про город говорим. А так это, конечно, надо внедрять по всей Абхазии. Вот. И это нам даст, конечно, существенную экономику. Потому что человек, когда начинает платить хотя бы 10 копеек, я не говорю о 40 копейках, когда он знает, что эти 10 копеек ему надо заплатить, он начинает экономить. Это психология человеческая. Как правило, большинство людей, которые исправно платят за электричество и рационально его используют, граждане пожилого возраста. Вечером пройдите вот так вот по этим домам, по квартирам, но трехкомнатные квартиры, в каждой квартире горит эти люстра, у них по 5, по 6 лампочек. Я думаю, слушайте, надо чуть-чуть уважать себя и государство наше. Я вот захожу, включаю, выхожу, выключаю вот с комнаты в комнату. Вот, честно слово я вам говорю. И детям также говорю, и так вот, значит, потому что это, во-первых, она накручивает там, значит, и платежи тоже, значит, хотя вот я плачу там 50%, но я все равно очень к этому делу вот я отношусь. Однако и среди молодого населения страны есть те, кто понимает, насколько необходимо и важно беречь энергоресурсы республики. Нас с детства приучали к тому, что нужно беречь электроэнергию. Мы всегда выключаем в комнатах свет, когда выходим из них, никогда не оставляем электроприборы включенными, когда уезжаем куда-то. То есть мы экономим электроэнергию, мы понимаем, что несем за это ответственность, и поэтому считаем, что нужно приучать младшее поколение к этому, рассказывать о том, что это вообще такое, как за этим следить. Если мы не будем беречь электроэнергию и будем бессовестно относиться к этому, то могут происходить частые поломки, от этого мы останемся вообще без света, и нужно нести ответственность за свои действия, нужно беречь электроэнергию. Очень важно, чтобы подобное чувство ответственности испытывали все жители Абхазии, без исключения. Ведь от этого в некотором смысле зависит безопасность и сохранность энергетической отрасли страны. Алика Трапш, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. 10 ноября в Сухуми по улице Мушни-Хвардский, примерно в 22 часа на трансформаторе произошло возгорание проводов, в результате чего жильцы близлежащих домов остались без электроэнергии. Устранить проблему удалось только утром 11 ноября. Специалисты СУЭС заменили сгоревшие провода на новые. Авария произошла из-за больших нагрузок. Пожарники были здесь, но в первую очередь надо было отключили, а потом они потушили. Провода рассчитаны на одну нагрузку, а там нагрузки совсем другие. Убрали все, что отгорело, там кое-что новое сделали, а кое-что просто подсоединили и все, что возможно было, устранили. Первый тотальный онлайн-диктант по абхазскому языку, организованный на платформе Zoom, прошел в Сухуми. Для проведения диктанта в Министерстве просвещения была создана комиссия, в которую вошли главные специалисты и эксперты в области абхазского языка и языковой политики. Принять участие могли все желающие, однако оценивались работы только учащихся абхазских школ. Подробности в репортаже Эсмы Гуланзе. Раԥхьа сышәзаԥхьоит атекст ахы инаркны аҵыхәанӡа. Аҳәара ҟасҵоит шәӡырҩырц. Ажәа иалымшо егьыҟам. Амала аҳәашьоуп аус злоу.
Первые минуты онлайн-диктанта по абхазскому языку. На экране сотни пишущих школьников со всех районов республики. Текст зачитывает заслуженный педагог Абхазии Валентина Халбат. По ее словам, выбранная тема диктанта не случайна. Новелла Михаила Лакарба «Ажа ялым шуегилкам» о силе и ценности человеческого слова сегодня как никогда актуальна. Вы сами знаете, очень неспокойно у нас в целом планете. Особенно нас беспокоит события в Карабахе. И мы надеемся, что слово будет главным. Слово объединяет людей. А когда ты не слышишь слова, дело уже идет к оружию, к войне. Вот это вот содержание меня польстило. Я выбрала этот текст. И притом это текст нашего знаменитого новеллиста Михаила Лакарба. Текст был небольшой, 140 слов всего. Тотальный диктант на абхазском языке – акция, организованная Минпросвещением. Ее цель – дать возможность школьникам проверить знания родного языка и пробудить интерес к повышению грамотности. Сегодняшний диктант объединил около 400 учащихся абхазских школ. В последующих мероприятиях планируют задействовать и другие школы. Мы надеемся, что такое мероприятие станет традиционным и будет проходить в последующем более масштабно. Министерством просвещения и языковой политики создана комиссия, которая будет проверять эти работы, которые также выбирали тему. В комиссию вошли специалисты и эксперты в области абхазского языка. По окончании диктанта его участники в течение 5 минут должны выслать свои работы на один из указанных имейл-адресов. Итоги диктанта будут оглашены в пятницу. Победителей наградят грамотами и памятными подарками. Эсма Гуланзе, Тимур Гугохи, Абхазское телевидение. Генеральный директор Абхазского государственного драматического театра имени Самсона Чанба, народный артист Абхазии Надар Чанба, освобожден от занимаемой должности по собственному желанию. Министр культуры Гудиса Агырба, выражая Надару Чанба слова благодарности за работу, подчеркнул, что надеется на его творческий потенциал, который будет и в дальнейшем использован в деле укрепления и сохранения абхазской культуры. Гудиса Агырба также отметил, что новый генеральный директор театра будет назначен в ближайшее время. Всемирно-Абхазо-Абазинский конгресс и Международное объединение Алла-Шара запустили новый проект «Амазара», главная цель которого – рассказать всему миру о культуре абхазо-абазинского народа с помощью современных интернет-технологий. Автор идеи – председатель Высшего совета ВААК Муса Экзеков. Подробности проекта в репортаже Гугу Цеварданя. Традиции и обычаи, родной язык, народные песни и мотивы, древние знания о ремеслах абхазо-абазинского народа. Все это теперь можно увидеть в красочных видеороликах на просторах интернета. На этих кадрах вы видите, как идет подготовка к старту нового проекта Всемирно-Абхазо-Абазинского конгресса и Международного объединения Алла-Шара под названием «Амазара». Для помощи в реализации данной идеи сразу же откликнулись абхазские режиссеры, музыканты, артисты, видеографы и художники по костюмам. В проекте приняли участие артисты 3 ансамблей Кавказа, Щаратына и государственного заслуженного ансамбля народной песни и танца. Все танцоры дружной командой безвозмездно трудились над общим делом. Режиссер проекта постарался придать идее современное прочтение. Этот ролик прежде всего направлен на какие-то ресурсы, интернет, какие-то соцсети. И, конечно же, аудитория этого интернета в основном это молодежь. То есть хотелось бы, чтобы молодежь тоже была приобщена, привлечена и была заинтересована в том, что как развиваются национальные танцы. То есть на их языке как бы прочесть тот национальный фольклор этнический, который у нас есть. Там была мелодия попури на тему, в общем, северокавказский, там абхазский наш танец. Мы одевали костюмы от Мадины Чанба, дизайнера абхазских костюмов. Они были в таком современном стиле. Специально для этого проекта абхазскими музыкантами было написано 2 мелодии, в которых одновременно присутствуют как народные, так и современные мотивы. По специальности я музыкант-народник, занимаюсь именно фольклорной музыкой, но режиссер поставил задачу немножко иную. Все это должно было приобрести такое более современное звучание.
И вот мы с Анри Гумба вот сели, я вот как бы собрал часть более фольклорную, и уже с его помощью мы сделали ее такой более современной, под стать нынешнему времени, музыкальным направлением, и что вошло в основу клипа. И я думаю, как-то все это гармонично слилось, и я думаю, неплохо все это выглядит. В рамках проекта сняты 2 видеоролика. Один из них уже презентован. Рассказать всему миру о культуре абхазо-абазинского народа с помощью современных интернет-технологий. Главная цель проекта. Красочные видео с участием артистов появились на просторах интернета уже с середины октября. Автор данной идеи – председатель Высшего совета Всемирно-абхазо-абазинского конгресса Муса Экзеков. Наша задача с вами, на мой взгляд, и тот успех, который сегодня мы видим, благодаря вашему творчеству, благодаря вашему таланту, вашему опыту, вы показали, что можно достучаться до очень многих. Я убежден, мы достучимся до каждого. И передать то, что мы часто забываем. Нашу красоту, нашу внутреннюю красоту, нашу безграничную энергию, вот нашу культуру, наши традиции. В дальнейшем мы будем много работать, чтобы люди прочувствовали действительно, что настоящей пищей жизненной является наш язык, многогранный, богатейший. И, конечно же, то яркое, то прекрасное начало, которое произошло благодаря вот вам, и вот этот импульс, который мы дали, мы, конечно, будем продолжать, будем насыщать, и обращаясь к вам, и вот моя просьба, давайте думать вместе, давайте придумывать самые невероятные идеи. Съемки видеороликов с народными танцами и песнями, рассказывающие о древних традициях, национальной литературе и языке, пройдут и в Карачаево-Черкесии. Кугу Савардани, Ильдар Дамиров, Абхазское телевидение. И в конце выпуска прогноз погоды. По сообщению гидрометцентра, в четверг в Абхазии ожидается переменная облачность. В первой половине дня местами возможен слабый дождь. Температура воздуха ночью плюс 6-11, днем плюс 12-17, температура морской воды плюс 18 градусов. И на этом наш выпуск завершен. Спасибо за внимание и всего вам доброго.